Это просто без слов. Я не знаю, я теперь, наверное, буду одним из тех, кто самый первый лайкает его видео. Но самый главный тайминг он словил это напиши мне в ВК. У меня старые ВК забанены. В другой раз. И тут у меня подгорел пукан. Чтобы вы понимали, меня забанили, ну, не знаю почему, вообще не понимаю, но в такой момент забанить это просто... Вот переходим на ссылку, на как ему. Данил Груздеев. Страница скрыта, но просто понимаете, это просто минус хата. Когда я понял, что у меня все ВК забанены, это просто у меня пукан подгорел. Но то, что это просто, я не знаю. Охереть, сам обычный парень ответил. Завидую, чувак. Вот если бы он тебе еще и под видео коммент оставит, я охуею. Это просто, я не знаю, вот я сейчас вот это. Просто последнее слово. О, я не знаю, это просто минус хата. Ну, что сказать. Повезло чуваку, но такой тайминг словить это просто капец. Ну, всем пока.